24 мая в Славянске активисты заблокировали микроавтобус со сторонниками Нелли Штепы. Жители города собирались в Харьковский суд, чтобы поддержать экс-мэра. Дайте человеку шанс. Шанс, потому что это весь, весь Донбасс ее знает. Только с хорошей стороны. Если была ошибка какая-то, она женщина. Любую женщину в любой стране вот так не унижали. Никогда. Это, ну, я не знаю, слепому человеку видно, что войну привела Неля Штепа. Как она поддерживала. Ну, возьмите видео. Сколько видеоматериалов. Да посмотрите, поинтересуйтесь. Они за мир. За какой мир? За какой? Что они сделали для мира? Скажите, пожалуйста. Если вот люди, которые каждый день что-то делают, каждый день. Ну, я понимаю, они могут что-то говорить. Но что, за какой мир может выступать вот эта компания, скажите? После общения с группой поддержки на Штепы, активист Василий Хоменко заявил о пропаже мобильного телефона и вызвал полицию. Мы сегодня приехали попросить их, чтобы они не ехали. Ну, вот в результате я зашел в автобус, и меня, ну, образно говоря, обокрали. Может, просто пошутили. Я сейчас не буду пока делать громких заявлений. Возможно, они вернут мне то, что взяли. Но а что я взяли? взяли? iPhone 6, и вот теперь я вынужден вызывать полицию и требовать, чтобы мне вернули. Вещь, Вещь не дешевая, особенно по нынешним ценам. Телефон стоит 30 тысяч. Девочки, 30 тысяч гривен дадите, я вас отпускаю. А что у вас случилось? давайте. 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 А может, заберете ну, задерете юбку, пожалуйста. Мы за мир! Юбку. А, успокойтесь, успокойтесь. Полиция обыскала микроавтобус и пассажиров. Придумать такую провокацию о том, что уворовали телефон, вызвать полицию, зажать с двух сторон мирную инициативную группу, я считаю, это, это радикализм, это преступление. Мы за мир, мы пережили войну, мы были тут всю войну, у нас были партизанские отряды, и нас обозвали сепаратистами. Нельзя. Пришла специально посмотреть на этих женщин за мир. Вообще это ужасно. Это, это просто страшно. Это показатель того, что все то, что случилось в 2014 году, я уже говорила об этом, это нам было господнее наказание за отсутствие мозгов в головах. Автобус уехал, пассажиры остались. Пропавший телефон пока не нашли. Сергей Горбатенко, Славянск, общественная ТВ Донбасса.